Всем здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас хорошая погода, хотя завтра опять дождик показывает, но тут все быстро очень меняется. Плюс 23 градуса тепла, сильный ветер. В целом солнышко очень позитивно влияет на настроение. Всем желаю прекрасного волшебного дня, отличного настроения в любую погоду. Приезжайте в гости. Сейчас время для путешествий, экскурсий, в горы. Да и просто подышать морским воздухом. Море еще относительно теплое. Подписывайтесь на канал. Напишите, какая погода в вашем городе, куда собираетесь к нам.